Так, всем привет. Перестал я что-то снимать. Забыл, короче. Как-то не до этого. Ну, тут вспомнил, что надо же снять что-нибудь. Короче, приварил я этот каблук задний, десятовский. Вот, еще ничего не это. Тут за шпаклевку я выпачкал просто. Короче, вот, не шпаклевал, просто зачистил. Шо. Как-то так оно получилось. Надо, короче, вышпаклевывать все. Арку здесь начал зачищать, и, конечно, пиздец ей. Вот, крыло то же самое. Видно, да? Все в шпакле. Это я уже накидал шпаклы, там было сантиметр. Я красоту не буду наводить, потому что холодно, мне быстрее ее на колеса поставить. Такое. А потом весной уже буду заниматься тут эстетикой арки, этим все выводить, красить такое. Сейчас шпакла накидаю, более или менее вывести. Черным грунтом грунтану. Сверху и зиму скатаю. Задняя арочка. Добрался, добираюсь точнее до багажника, этой дырки. Кто не помнит, тут у меня вот так вот все выглядит. Вот оно. Сейчас буду вырезать это все. Но сначала еще надо здесь внутренней арки ни хера нету. Тоже я на весну буду стаканы менять. Видно, да, стаканом пиздец тоже. Вот, лонжерон задний тоже он подгнил. Это я все весной буду делать. Сейчас просто карманы эти сделаю. Вот здесь. Внутри. Блять, не видно, мастикой обработал. Сейчас подварю лонжерон здесь. Вот видно, да, отверстие. Дырка, короче, организовалась. Да, здесь должен найти внутренний стакан, который закрывает, но его нету. Поэтому я сейчас приварю тоже латку, просто кину, чтобы закрыть порог этот. Там я закрыл, заглушил просто тоже. Видно, да? Вот этой железки это нет, это просто я заглушил порог, чтобы внутрь не попадало ничего. Потому что нету внутренней части арки. Сейчас просто приварю кусок, будет вместо внутренней. Менять уже потом все это будет. И займусь стаканом этим, карманом задним. Сварю, я тоже его не покупал. Сварю как-нибудь сейчас, заглушу эту дырку. Ну, как-то так. Ладно, буду делать. Вот так вот я внутреннюю арку нарастил, чтобы порог не открытый был корпусом. Точками поподваривал, сейчас мастикой жирно замажу. До весны поездит 3 месяца. Сейчас у нас декабрь, 3, кстати, по-моему. Вот. Как-то так. Вот так вот я заглушил порог. Замостить чем. Вырезал я стакан. Ой, стакан, бля. В кармане. Гнилое все, вон видно, да? Куски валяются. Итак, ребят, машина не перестает меня удивлять. Начал вчера лонжерон подчищать, смотреть. Заднее. Вот что обнаружил. Это я его зачистил уже и преобразователем на ночь заливал. Поэтому он белый такой. Дырки давно видели. Дырки-то ладно. Латки сейчас покидаю, но, конечно, на видео не видно. А тут складочка пошла. И вот тут маленькая складочка. Вот, все бы ничего, если бы не эти складки. Так они, конечно, меня не радуют. Менять лонжерон целиком сейчас не буду, опять же оставлю до весны. Вот эту часть я имею в виду. Вот, что я сделаю сейчас? Машина стоит, ну, вот видно, да, я стойку вчера вытягивал, это так накинул, чтобы поставить на барабан. Короче, буду сейчас ставить вот сюда, где пенек, упирать в лонжерон домкрат гидравлический вместо пенька, и буду поднимать жопу
То есть за вот эту часть лонжерона буду приподнимать машину. Посмотрю, может она у меня подвыровняется чуть лонжерон. Выгнется и обварю его. Обварить, думаю, уголком и двойкой металлом. То есть, ну вот уголок видно, да? Вот таким. Как-то так буду делать. Пока еще сам не знаю, как оно пойдет. Снизу тоже глушитель снял. Чтобы добраться, да, вырезал я карман багажника. Ну, в принципе, вот он. За карман, который здесь был. Тоже преобразователем на ночь позаливал. Но то меня уже, блядь, карман этот не пугает, конечно. По сравнению с лонжероном. Посмотрел сразу и правый лонжерон. Правый целый. Левый, конечно, буду что-то подваривать. Главное его выгнать сейчас на место, конечно. Вот такие новости. Не сильно прикольные, конечно. Здесь залатал. Только успеваю латать везде. Ой, блядство. Ну и карман тоже доваривать. Сепаратор я этот не снимал. У меня там где-то, блин, стоит. Трубки поскидывал с креплений, чтобы не мешали. И стойку тоже сверху не откручивал. Отсюда просто болт достаю и стойку в сторону отведу. Вчера там делал, нормально все отходит. Не мешает. Ладно, погнали. Сейчас, ладно, залезу еще снизу, покажу вам всю эту картину. Вот так вот снизу он выглядит, лонжерон наш. Вот небольшая трещина. Видно, да? Ой, блядь, здесь дыра. Короче, буду сейчас, блядь, что-то с ним делать. Хуй его знает. Буду вот эту часть в край упирать, домкратить, чтобы он выгинался на место. То так. Да, обваривать его. Ладно, погнал. Поварил, короче, я. Блин, забыл снять. Здесь уже начал мастикой замазывать. Ничего не видно, конечно. Стойку так я в сторону откинул. Сейчас снизу запрыгну, там просто загрунтовано еще. Мастичину покажу, как латки кинул. Ну, вот как-то так вот это все выглядит. Сейчас тоже мастикой замажу. Не зачищал я швы. Вот тут трещина была где-то вот в этом районе. Трещины заварил, вот, потом зачистил и сверху латку уже. Латку зачищать не буду, замастичу и все. Похер. До весны доездит, а там вот эту часть лонжерона имеет. Короче, стаканы буду варить, все равно ее будет видно. Потому что я вот начал там почистить, видно, что ржавенький. Ну ничего, пока поездит до весны. Поэтому здесь усилил с двойки с металла. До весны жопу не оторвет точно. Ну, все, мастичу. И днище не буду мастичить заново, потому что его надо ощущать все по-хорошему до металла, грунтовать, латки кидать. А так то, что я сейчас сверху намастичу, это, блядь, все равно, что грязную жопу чистые трусы одеть. И вроде и чисто, вроде и нет. Так и здесь будет. Ржавчина внутри-то есть, но толку мастичу здесь заново. Поэтому только там, где подваривал, погрунтовано, там и мастичу. Вот такое. Ну и вот стакан, блин, опять говорю. Потом карман багажника. Так вот я повырезал его. Карман не буду покупать, буду холодильник варить. Так, ну это уже, наверное, завтра будет. Сейчас буду собирать ходовку и ставить ее на колесо на ночь. У меня она вон на домкрате стоит, там. Тут на домкрате выравнивал лонжерон. Стремно, короче, на ночь на домкрате оставлять. Вот. Вот и вот. Ну все, на сегодня все.